Здравствуйте, уважаемые телезрители! Мы снова призываем вас смотреть сквозь судьбы. В нашей программе мы рассказываем о творческом пути деятелей искусства и культуры. Сегодня в этой студии директор Национальной библиотеки Удмуртии Татьяна Тенсина. Здравствуйте, спасибо, что пришли. Немного о себе. Вот вы рассказывали, что книги, библиотека – это такие бессменные спутники с детства. Где, кстати, оно прошло? Ну, если говорить о моем детстве, то выросла я в Киясовском районе, и все мои предки, так скажем, все из Киясовского района, Сарапул. И, конечно, если я вспоминаю о своем детстве, начальная школа и до школы, и любимые книги всегда сопровождали меня. Конечно, в детстве это одни, в школьные годы это другие, в юности, конечно, более серьезное чтение. Я думаю, что в те времена все себя не представляют без книги. Мы читающая самая были страна. Мы самая читающая страна были. Ну и просто, наверное, может быть, и не было другой альтернативы для того, чтобы для своего развития. Вот у вас очень интересно, судьба тоже как бы закольцевала. Вы рассказывали, что вы получили образование в Перми, как раз в сфере библиотек, высшее образование, я сейчас уже имею в виду. Да. Но вы работали и в Завьяловском районе начальником управления по культуре администрации, и там руководили централизованной библиотечной системой. И вот через такое как бы уже более широкое руководство, что ли, культурным процессом, снова библиотеки. Вот это судьба какая-то, да? Вот в Ижевске вы снова занялись, вы были директором Удмуртской республиканской библиотеки для слепых долгое время. Ну, я бы не сказала, что, наверное, долгое время, но все-таки, да, 5 лет. И я бы не сказала, что я уходила в сторону от библиотечной деятельности. Если говорить о выборе профессии, я не могу сказать, что это изначально был мой выбор, моя судьба, но тем не менее оказалось судьбой. Да, сложилось так, что это моя судьба, и я ни разу вообще в жизни не пожалела о выборе своей профессии. Я очень люблю свою профессию, свою работу. И работая, так скажем, вначале муниципальным чиновником, а затем какое-то время на государственной службе, я все равно занималась вопросами развития библиотечного дела. И, может быть, и удавалось что-то к лучшему повернуть. Изменить, да. Ну, дела, да, слава богу, все-таки в России неплохо по-своему идут. Вы рассказывали, что на вас достаточно сильное впечатление произвела такая вот поездка в Соединенные Штаты, которая тоже знакомила вас там, как идет библиотечное дело. И это было просто и для общения очень интересно, и для кругозора. Но вот, может быть, какие-то... Была хоть она и больше 10 лет назад, но вот, тем не менее, какие-то, может быть, плюсы там, какие-то, может быть, наши плюсы вы оценили. Вот об этом несколько слов. Да, такой факт моей биографии тоже был. И, кстати, это благодаря деятельности Национальной библиотеки в то время, то, что предоставили такую возможность стажировки в Соединенных Штатах, и ряд коллег также библиотечной сферы посетили. Это уже были 2000-е годы. Да, это 2002 год, по-моему, был. И что, я бы не сказала, что какие-то плюсы и минусы, и такое общение нужно, интеллектуальное, творческое, профессиональное между нами, чтобы лучше друг друга понять, и что-то они могут от нас взять. И что, вот, например, такой факт интересный, когда уже, так скажем, неформально мы общались с коллегами и показывали на фотографиях свою семью, и очень заинтересовало, у меня как раз тогда дочка в 1 класс пошла, и то, что с цветами 1 сентября, их очень заинтересовало. Такая традиция такой факт, что это такое, почему вот с цветами, и вот вроде бы такие элементарные вещи, которые для нас уже мы не представляем себя вот... Но традиции разные. Знаний, и их это очень заинтересовало, что у них вот этого отношения, это праздника нет. Да, знаний. Ну и, конечно, в свою очередь, я считаю, что мы тоже многому научились. К примеру, я считаю, что их подход к патриотическому воспитанию у нас слишком, может быть, где-то официозно, много этого, там более уютно и, наверное, больше эмоционально это проходит. Я бы сказала, не очень патриотично и воспитанием очень серьезно патриотическим занимаются, что есть чему поучиться, и их отношение общества к развитию библиотек,
как именно к развитию интеллектуального потенциала нации. И сейчас, когда мы То есть говорим... большая важность этому вопросу придается. Очень важно. Библиотеки Говорит, что... оснащены, это все средства государства. Это, знаете, конечно, об этом не нужно говорить, что для чего это надо. И, доказывать не надо никому в Америке. Абсолютно. Это, вот как мы говорим о 1 сентября, само собой разумеющая вещь, то же самое, почему нужны библиотеки как крупные государственные, так и муниципальные библиотеки. Там тоже это никому не нужно объяснять. Они это не понимают нужно, как что, интеллектуальные говорят, центры. что если, да, абсолютно, если финансирование будет снижено, что жители будут недовольны, а власти это, конечно, не нужно. Давайте вернемся к нашим делам. Сюда, в столицу Удмуртии, Национальная библиотека нашей республики, по-моему, в прошлом году было 25-летие этого статуса. Конечно, очень бы не хотелось вот распылить, растерять все эти достижения, потому что это, помимо того, что, конечно, это и возможность людей привлекать как какой-то центр интересов, да, это научный центр, прежде всего, крупный в республике. И ведь вот мне кажется, что, наверное, многие ждут, что вот до здания на улице Советской и откроет снова свои двери. А на самом деле... Безусловно, Национальная библиотека, вообще практически история нашей главной региональной библиотеки насчитывает почти уже 100 лет, это 97 лет, но вот в статусе национальной вы абсолютно верно заметили, что 25 лет, и имеет не только статус национальной, но и научной библиотеки. И на сегодняшний день это самая крупная библиотека, это 1,5 миллиона единиц хранения, только 8 тысяч единиц хранения это редкого и ценного фонда. И, конечно, тот читательский круг, который мы обслуживаем, ту категорию жителей, несколько отличается, например, от читательского круга муниципальной библиотеки. Это в первую очередь люди, которые занимаются наукой. Безусловно, это студенты, которые получают высшее образование. Сейчас, ранее, кстати, очень было сложно, когда я получала самообразование, в начале среднее специальное, получить разовый пропуск тогда в библиотеку имени Ленина, Ленинку, как все называли, только для каких-то более важных таких работ. И, конечно, а сейчас мы обслуживаем студентов среднеспециального, профессионального образования. И, конечно, это те люди, которые занимаются повышением своего профессионального уровня. И, безусловно, те фонды, которые у нас сегодня имеются, больше нигде в Удмуртской республике. Таких фондов нет, и наша задача сохранить это, безусловно, культурное наследие нашей республики. Ну, сложно достаточно сохранить. Да, и сейчас, если говорить о том историческом здании, которое в 2011 году было закрыто, и на сегодняшний день еще не приступали, если говорить, да, на самом деле, что многие думают, что вот-вот мы распахнем свои двери, пригласим на экскурсию по обновленной библиотеке, но, к сожалению, пока работы не начаты, и я думаю, что первый шаг будет сделан именно в том, что будут выделены бюджетные средства на подготовку проектно-сметной документации. А в последующем, я очень надеюсь, что этот вопрос будет решен, и нас услышат, и обратят внимание на то, что все-таки библиотека сегодня главная региональная, это, так скажем, и визитная карточка нашей республики. Мне кажется, что вы не откажетесь от мысли, что, наверное, книги, произведения искусства влияют на судьбу. Ну, конечно, может быть, они делают это как-то опосредованно, но, может быть, что-то вот есть, какие-то произведения, какие-то авторы, которые вас поддерживают, вдохновляют, которых, может быть, вы считаете судьбоносными в своей жизни, после которых вы заболели книгами и хотели всегда... Вот, вы говорили, что для вас главное, чтобы объединялись сферы люди и книги. И вот такой сферой стала библиотека. Может быть, на самом деле и так, но я бы не сказала, что какая-то вот книга у меня была судьбоносной. На каждом этапе жизни своя книга, поддержка. Вот сейчас, наверное, у меня совершенно другое чтение, которое было в юности. Но, тем не менее, я считаю, что в моей судьбе в первую очередь такой перелом оказали как раз люди. Которые вот, если у меня
исполнилась моя мечта стать историком, и я совсем случайно оказалась в Удмуртском республиканском училище культуры, сейчас колледж культуры. Там настолько были сильные педагоги, как, впрочем, и в школе. Почему я хотела стать историком? Только из-за того, что Стремление, у нас да, дали. настолько педагог была высочайшего класса, и настолько было интересно на уроках истории, поэтому я думаю, что не было таких людей, которые бы не любили историю. И я сейчас не понимаю, когда говорят, я не люблю историю. Я говорю, как можно не любить историю? Без истории нет жанр настоящего. вот этот вот мемуарный, когда вот люди пытаются со своей точки зрения рассказать о каких-то исторических событиях. Вы любите или нет? Вот вы его не признаете? Я не могу сказать, что я не признаю. Конечно, очень интересно, если я увлекалась историей, это, конечно, и читала, значит... Художественная литература, как бы на исторические темы, да? И мемуарную литературу. И сейчас очень много, кстати, появляется новой мемуарной литературы, которая интересует. Вот. А в колледже культуры, я сейчас уже говорю, как она называется, были настолько прекрасные педагоги именно по специальным предметам библиотечным, что я уже просто после училища не мыслила себя в другой профессии. Хотя меня и отговаривали, говорили, вот теперь и получи высшее историческое образование или филологическое, но тем не менее я выбрала институт культуры, и хотя образование там как раз, я бы сказала, просто гуманитарное, нам широко давали и литературу, как зарубежную, так советскую, русскую литературу. И ну вот интересно именно то, что вы говорите, что повлияли больше люди. Но сейчас-то успеваете читать что-то вот последнее, что прочли? Знаете, это уже в крови. Вот я не представляю, если я перед сном хотя бы немного не прочитаю. Пусть немного, но я обязательно... А что вы выбираете, классику или какой-то, может быть, более сейчас развлекательный жанр? Сейчас, наверное, да, я больше выбираю, не скажем, что развлекательный жанр, более легкий жанр, но это тоже по настроению бывает. Мне нравятся и современные зарубежные авторы, и нравятся современные российские писатели. Ну вот, конечно, я говорю, вот то, что отлично, но тем не менее книга всегда дает пищу для размышления. И, безусловно, и для меня вот книга – это, наверное, ну как собеседник. И мое поколение, я думаю, вы со мной согласитесь, что даже если официальные документы, которые читаешь, для меня проще, наверное, в бумажном виде. Хотя, конечно, и в электронном виде приходится читать, и много времени отнимают официальные документы. Но... Ну вот есть мы такие, да, клуб любителей бумаги, да, но бумажной тем не менее, я думаю, книги. Что вы тоже да, не представляете себя без книги. Спасибо большое, Татьяна Владимировна, за это интервью. Всяческих вам успехов и, конечно, успеха с ремонтом того помещения Национальной библиотеки, к которому мы все привыкли и хотели бы, чтобы там она была всегда. Спасибо вам огромное. Это была программа «Сквозь судьбы». Я надеюсь на новую встречу с вами. Всего доброго.